Всем доброго времени суток. Вот, закончил кладку 10-го ряда. Не снимал там, не показывал 8, 9, 10 ряд, потому что они похожи на 7. 8 просто сдвинутый. 9 такой же, как 7. 10 такой же, как 8 ряд. На 11 ряду, ну вот уже запиливаю кирпичи, начинается формироваться зуб, склон камеры. Вот он. Очень много с ним работы, с этим склоном, потому как кирпич пилится на 3 сантиметра больше половинки. Вот этот размер приходит в половинку, этот на 3 сантиметра больше. То есть вот такой склон спиливается, плюс спиливаются вот эта сторона, эта сторона, это и это. Чтобы он установился у нас, к нему подошел кирпичик вплотную, встал в угол. То есть, ну, вот здесь вот еще чуть-чуть надо запиливать вот этот кирпич. Ну, вот этот тоже. То есть, вот это расстояние откладываем здесь, вот это расстояние, и приводим его вон туда. То же самое здесь. Вот это расстояние сюда. И его спиливаем на эту толщину. Вот. Вот 11 ряд. Он поднимается до 15 и начинается вот с этой стороны ему навстречу. Это вот зуб камина. Образуется все. Дальше буду делать, снимать, выкладывать. Всем пока.